И всем привет, ребята! Сегодня мы поиграем в игру под названием Метель. Это вторая часть игры Метели. Вышло некое обновление, и сегодня мы посмотрим, что же это за такое обновление. А вы подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Ну, мы начинаем играть. Так, да, играть. Все, сегодня у подруги была вечеринка, много гостей, и я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться, вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно. Была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Через мгновение шум прекратился, и появился он. Кто он? Ну, он так он. А кто он-то? Туалет, что ли? Вот этот туалет появился, да? Понятно. А что, в туалете что-то есть? Уже так. О, я приседать научился. О, приседания. 1, 2, 3, 4, 5. Все, зарядку сделали. Что мы ему... О, открываем ящики. Кирпич можем взять? Нет, не можем. Жалко, обидно. Так, тут непонятно. Пустая тарелка. Мы это мы едим. Спим. Понятно, на чем. Херня полная. В туалете тут что-то есть или... О, туалет! Мамма мия! Стоп, откуда у меня отмычка? Она у меня с самого начала была или нет? Непонятно. Забудем об этом. Есть так есть, это хорошо. Мы нашли напильник. Круто в ящике. Так, а что тут у нас? Так, вот это-то что? А это? О, окей. Какая ты плохая. Не хочешь выбираться из клетки? Я тебя заставлю выбраться оттуда. О, что за дверь? Заперто с другой стороны. Окей. Так, тут защелка. А тут что? Чистый лист бумаги. А нахрена он мне? Что-то писать на нем надо будет? Или я что-то не понимаю? Дверь открываем. Ой, какая темнота. Свет работает? Ну-ка. О, да, работает. Да ладно же. Хоть что-то в доме работает. Спасибо огромное хоть за это. Ванна, умывальник. Так, ага, понятно. О, воды включим. Сейчас, если вода наберется, что будет? Так, горяченькой воды тоже. Ну ладно, все, умылись. Хотя тут умываться честно. Так, это что за механизм? Подожди. А шкаф что? Пропустить ввод пароля за рекламу? Пока что нет. Если что, мы попозже. Проклятие. А что за шум? Да не знаю, что за шум. Так, выключаем звук. Все. Все, нужно быстрее, быстрее, быстрее. Так, ящик-то закрыть. Закрывай за собой. Все, закрыла, молодец. Он не заметит. Он ничего не заметит. Все хорошо. А если его? Если его там закрыть? О, у меня есть время пробраться в его комнату. Круто. Все, отлично. Что тут у него есть? У него что-то есть вообще или нет? Нужно сваливать, пока он не выбил дверь. А он может выбить дверь? Бочка с маслом. Что тут есть вообще, у него? Так, ладно, все, скоро выбит дверь. Так что я... Хотя все равно уже все. Так, я не трогала тебя, это не я. Я тут все хорошо. Ага, что ага-то? Нечестно. Нечестно. Вы проиграли. Заново. Давай заново. Магазин сменить маску маньяка. Ага, да. Все, окей. Так, нет, отмычки у меня нет с самого начала. Тогда где я ее нашел? Где я нашел отмычку? Может, в унитазе, а? Нет. А, да, в унитазе. Так, дальше что? Что тут у нас? Дверь. А, вот и ящик нужно открыть, да? Кстати, тут нету руки, чтобы взаимодействовать с предметами. А это сложнее. Ну все, отлично, дверь. Нужно поскорее отсюда выбираться. Да это и так понятно. Я не настолько дебил. Нет, не надо сидеть в клетке дальше. Это так хорошо сидеть в клетке. Вообще просто шикарно. Так. Ну чё?
Ой, свет включить-то надо. Все, светло, все. Светло и все хорошо видно. Хотя я такой слепошок, что даже сейчас ничего не вижу. Что тут кроме стиральной машины и вот такой хероты и шкафчика? Что тут кроме всего этого? А, понял. Пропустить ввод пароля за рекламу. Если я пропущу ввод пароля за рекламу... О, стоп. А это что за дверь, кстати? Нет дверной ручки. В смысле? Выбить ты не можешь так? Херакс нафиг. Что, такая слабая тёлка? Такая слабая женщина, что не можешь выбить дверь? Хотя будет громко. Ну, громко и громко, насрать. Пофигу. Что с этим шкафчиком делать? Я не знаю. Да и как тут можно что-то понять вообще? Ну, дом старый вообще. Так. А-ла-ла. Зарядку делаем. А отжиматься тут можно или только приседать? Только приседать, да. Жалко. Так, короче, если я закроюсь... Все, меня маньяк не видит, все хорошо. Так, а вот за этой вот как доской ничего нету. Походу ничего нету. Так, ну, пропустить вот за рекламу только если. И тогда шкафчик откроется и что-то там по-любому будет. Ладно, я ставлю на паузу, чтобы вы не видели рекламу. А то она неинтересная. Ну вот, я как понимаю, реклама прошла и все. О, да, сработало, а это круто. Так, ручка! Ничего себе! Везенье-то какое! Значит, отсюда открываем. Так, секунды не идут, все, маньяка тут нет. О, мы попали куда хотели. Холодильник. Что в холодильнике? Лед. А тут что? Ключ! Как интересно! Ха! Как интересно! Ну вот и начинается развитие. А тут рычаг. Ноутбук. Что в ноутбуке? О, работает, ничего себе. А что он делает? Так, микроволновка. Работает тоже, да? Положите предмет вовнутрь, закройте дверь и нажмите кнопку. Угу, понятно. Тут что у нас? Предохранитель. Нифига, у нас уже полный инвентарь. Отмычек. Что-то мешает открыть дверь. Что мешает? Так, рычаг, ключ. А что там за дверью, а? Ой, я прыгать-то не могу. Ой, господи, ты даже прыгать не можешь. Ну ты дура. Ты хоть что-то можешь в этой жизни, кроме приседаний и ходьбы? Тут ничего нету. Заперто на ключ. Опа-на. О, вот моя клетка. Я тут сидел. Я уже не тут хожу. Все. Все. А тут что? Выход. Опа-на. Опаньки. А вот это уже что-то... Так, тут ни хрена нету. Понятненько. О, календарь. Нет, трогать пока не буду. Хотя... О. Не заметил сразу. Тут надо обращать внимание на каждую мелочь. Так, открыли просто. Пока не будем ничего там трогать, а то сейчас маньяка. Кстати, забыл. Надо вот тут вот выключить свет и закрыть дверцу. Все, улики заметаем. Капкан. Так, все заметаем. Что тут можно, кстати, сделать такое? Вот в этой комнате. Что-то в холодильнике еще есть или это все? Так, лед. Понятно. Так, ну значит в этой комнате ничего нет, кроме льда. А с льдом, я как понимаю, нужно что-то сделать. Лампочка не горит. За электричеством совсем не следишь, что ли? Больной. Так, я как понимаю. Ржавый винтик. Так, рычаг. А, он ржавый, значит его нужно что-то смазать, что ли, ну что-то такое. Так, о, вау, тут куда-то заползти можно или что? Я так понял, как, что тут надо сделать-то? Аж, черт. Так, кстати, нужно обратно. Задвигаем, раз. И закрываем ящик еще за собой. Все, он ничего не заметит. Все. А я...
Я дверь не закрыла эту же. Я же не... Блин! Все. Он... Так, погоди-ка. Не гожука. Не гожука. Так. Здесь кто-то был. Да это твоя жизнь тут была. Давай, что ты там? Кто открыл дверь? Не я. Это ты открыл дверь. Ты что, забыл, что ли? Ты тут проходила, я сидела в клетке. И что тут? О, куда-то там нажал. И чё? И чё? Ну, допустим. Так, ага, теперь, то есть... Заперто на замок. А у меня отмычка. Ха-ха-ха, ты меня не победишь этим. Этим ты... Осторожно, в капканчик не залезаем. Блин, я двери-то не позакрывал. А теперь тут у нас есть ломик. Так, шкафы закрыты, окей. Ну, что теперь можно нам сделать, а? Так, труба, просто труба, рычаг. Это ж он нажимал там. Дверь ящика прибита на гвозди. А у нас нету молотка. А это обидно, это очень обидно. Так, кусок льда. Вы получили кусок льда? Может, в микроволновку надо его разогреть? Переложите предмет вовнутрь. Закрываем. Так, ну поставили или нет там? Ну, как там тебя поставить-то, а? Так, рычаг тут где-нибудь, может, надо вставить или что тут надо? Ах, нет. Нет, вот тебе и нет. Вот тебе и нет. Все. Все. Теперь я двери закрыл. Все, что еще? Ящик я не открывал, это раз. Там дверь закрыл. Сейчас ты меня не должен, по сути, спалить. Давай, ну давай, я жду тебя. Посмотрим, что ты теперь мне скажешь. Что ты мне скажешь теперь? Где ты там, а? Пришел. Наш мужик пришел. И чё? Ты сам дверь открыл? Так, погоди-ка. Чё тебе годить-то, а? Кто включил микроволновку, да? Здесь кто-то был. Да не, я не припоминаю. Ну давай, чё? Блин! А чё в холодильник-то сразу? Ой, капец, забыли. Ха-ха-ха-ха. Чё смеешься? Чё ты смеешься? Как смешно вообще она. Заперто на замок. Все, отмычки больше нету, да? Я как понял. Да. Ты будешь выходить отсюда? Хотя, что? Открой, пусть открытая будет, чтобы там не это, так сказать. Я тут подранилась немножечко. Ну ладно. Так, холодильник закрыт. О, ключ! Новый ключ! Ура! Пока этот маньяк там что-то бродил, ходил. Так, что теперь можно поделать, а тут? Так, что-то мешает открыть дверь. Так, нет этих дверей ключ. От какой двери этот ключ? От какой? Тут дверь. Так, вот. Требуется ключ-карта. Щиток закрыт. Щиток. Рычаг. Не. То есть, что тут надо? Ключ-карта, да? А где мы найдем ключ-карту? Судя по всему, прибито на гвозди. Молотка нету, ну, понятно, все перепробовали, испробовали. Что тут у нас? Тут ничего нельзя больше взять, пусто. Нормально, понятно. Везде все пусто. Ну, что еще тут можно сделать? Окей. Тогда мы просто берем. Ах, нет, что это за шум? Выключаем свет, закрываем и ждем. Мы попробуем закрыть маньяка опять. Вот. Ну и пошаримся в его комнате. Если у нас ничего не получится, то будем заканчивать наше видео. Все. Все, решено. Это решено. Давай, заходи.
долбанный компрессор. Молодчинка. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Ну, молодец, все, заглядывай. Так, сейф. Ах ты ж. Ну, чё я-то? Почка с маслом. Нет. Не то, это не то. В печке что-то есть? Нет, нету. Что тут можно найти у него? У него где-то в сейфе. А какой код? Я не понял. Какой код-то тут, а? Ага! Ну, привет. Бац! Все. Вот, вы проиграли. На этом мы закончим наше видео. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Надеюсь, вам понравился этот ролик.